Лапки листка обвивают чугунный пруд, льнущие к низу, как они смеют, Боже, выстоять на жестоком твоем ветру, когда их творец давно уже уничтожен. Мимо перил незыблемых, как янтарь, хмуро ведут парнишку штрафные роты. Падает взмах руки, сапоги расчета тушат в чаду земли колосок, фонарь. Стены своих жильцов стерегут во сне. 23 ступени кажутся неприступными. Постепенно гнется спина, высветляется крутость вверх. По коммуналкам бродят живые тени, ловят губами неиспоримый снег. Шапка с чужим зерном набирает снега, льется до нос, росчерк крутой в конце, тащится по живот в колее телега, небо не тает, падая на лице. Лестница, изгибаясь, ломает спину, дело-то небольшое, толкнуть плечом дверцу в конце и услыхать сквозь глину: ну, успокойся, будет, ничего, ничего. Боже, какая блажь шевеленьем веток сквозь потемневший вечный ночной паркет слышать забытый полвека тому секретик, плачет шуршащим фантиком от конфеты.